Мы находимся на подстанции «Северная», на которой прошла реконструкция. На нашей подстанции были заменены автотрансформаторы. Был установлен автотрансформатор номер один. Он заменен, но он по компоновке старого типа еще. Тип автотрансформатора ТДЦТН. Это автотрансформаторы с системой охлаждения дутье и принудительной циркуляцией масла. В процессе реконструкции был заменен АТ-2, и установлен новый АТ-3. Эти трансформаторы уже отличаются от автотрансформаторов старого типа. Кардинальное отличие у них – это система охлаждения. Мощность трансформаторов та же самая, но система охлаждения у них отличается. Автотрансформаторы имеют систему охлаждения дутье. В принципе, на старых автотрансформаторах существовала так называемая защита от потери охлаждения. Избирательность была по уставкам. В новых автотрансформаторах увеличен температурный режим, то есть температура при достижении температуры 95 градусов масла и при достижении температуры 115 градусов на обмотках происходит автоматическое отключение автотрансформатора, тем самым защита автотрансформатора защищает оборудование от его повреждения. Также одним немаловажным Достижением есть эта установка автоматического сечного клапана, который автоматически взводится после срабатывания защиты и нет необходимости подниматься на автотрансформатор, взводить сечной клапан после срабатывания дифференциальной защиты автотрансформатора. Подстанция давно планировалась в реконструкцию. Рост нагрузки в Киевском энергоузле требовал установки третьего автотрансформатора для увеличения трансформаторной мощности. Полностью было построено дополнительное поле и установлен третий автотрансформатор, тем самым практически на 200 тысяч киловольт ампер была увеличена трансформаторная мощность. До установки третьего автотрансформатора два существующих автотрансформатора практически работали под номинальную, номинальную загрузку под 1000 ампер каждый. Это очень ненадежная ситуация и при автоматическом или аварийном отключении одного из автотрансформаторов второй автотрансформатор сразу ну, автоматически перегружается. Вот. А работа автотрансформаторов длительно с большим перегрузом недопустима и в результате этого мы можем потерять, ну то есть потерять и второй автотрансформатор. Поэтому установка третьего АТ уже была Просто необходимо. Сейчас, если три автотрансформатора находятся в работе, они равномерно загружены. У нас есть запас по мощности, поэтому отключение одного из автотрансформаторов уже не так болезненно влияет на работу сети. Мало того, была изменена компоновка АРУ. На ару уже предусмотрена полуторная схема. Эта схема предусматривает распределение оборудования по полям, и на, на каждое присоединение мы имеем два выключателя. Вот. Также компоновка АРУ по принципу полуторной схемы АРУ-330 позволяет нам практически не терять транзит, то есть независимо от отключения одного из элементов, либо отключения какой-то линии, либо отключения одного из автотрансформаторов. Транзиты остаются замкнуты по оставшимся в работе линиям и оставшимся автотрансформаторам. В Центральной энергосистеме строится еще сейчас подстанция 750 Киевская. У нас в Центральном регионе, в принципе, подстанции 750 киловольт не было. То есть у нас строится новая подстанция. Это первая такая подстанция, которая прошла глубокую реконструкцию полностью с изменением компоновки РУ-330, принципиальным изменением схемы. Схема четырехугольник была изменена на полуторную схему. Также по установка третьего автотрансформатора, как я раньше говорил. Также в процессе реконструкции у нас была изменена принципиальная схема РУ-110. Раньше это было две рабочих системы шин и одна обходная система шин. В процессе реконструкции системы шин были разделены и смонтированные секционные выключатели. На выходе мы получили секционированную систему шин. Тем самым уже разделили на систему шин на 4 э, независимых элемента, которые, каждый из которых защищается своими защитами. И опять же, при, э, ну, если говорить словами математики, то если до этого при отключении системы шин мы теряли половину линии, которые запитаны от нашей подстанции, в данной ситуации сейчас при отключении одной из секций э, системы шин мы теряем третью, ну, одну, одну четвертую. Вот. Это все-таки существенный плюс, здорово увеличивает надежность. К тому же, если учесть то, что у нас э, за, по две линии запитаны от каждой секции, то в принципе подстанции не, не погашаются. То есть отключение, например, вот, э, если линия баллоне 1 запитана от первой секции, а линия оболонь 2 запитана от второй секции, то при отключении, например, первой секции у нас отключается только линия оболонь 1, а сама подстанция оболонь, которая питается по двум цепям по линии оболонь 1 и оболонь 2, напряжение не теряется, у них работают АВР и, в принципе, подстанция оболонь остается под напряжением. То есть, таким образом, мы, опять же, добились увеличения надежности и даже в случае каких-то аварийных отключений мы напряжение на подстанциях не теряем. На подстанции полностью было заменено все оборудование. Старое оборудование демонтировано, причем э, демонтаж происходил и монтаж нового оборудования без отключения, то есть подстанция продолжала работать. Выводились только некоторые узлы схемы, некоторые элементы схемы на момент именно замены оборудования, и это выполнялось поэтапно. На подстанции было установлено оборудование фирмы ABB, также заменены разъединители, установлены разъединители с электродвигателями, с приводами, которые впоследствии были программно увязаны в автоматизованную систему управления подстанцией, так называемая асу -ТП. Эта программа позволяет дежурному и оперативному персоналу подстанции автоматически со счета управлять любым элементом схемы, то есть либо то выключателем, либо разъединителем для контроля за оборудованием. Также была смонтирована система видеонаблюдения, которая позволяет контролировать положение коммутационных аппаратов, после выполнения переключений. Например, либо положение отключенное, либо включенное положение разъединителей.